Джесс? Тай, Ребят, вы что тут делаете? я за Джимми приехала. Мой давний клиент. Локатрина хотела реванш. Мне звонила девушка из Лиги 73. Подстава. Навара. Они все это время ждали нас. Мы с ними справимся. Разделяй и властвуй. Знаете, как это делается. Так точно. Принято. Какого черта? Мак, что происходит? Подожди. Все нормально. Полицейский вертолет высветил меня лучом, и я начал терять контроль над машиной. Все в норме? Ага, я ушел под эстакаду. Вроде все прекратилось. Осторожнее, ребята. Берегитесь прожектора. Мы отстали, следовать за объектом не можем. Ребята, Мака блокировали с вертолета. Держитесь от вертушки подальше. Едет на север. Стоп. Черт! Джесс? Прости, все нормально. Через заслон проходила. Спроси, что у восточного Сильвер-Рока. Диспетчер, объект останавливается. Эй, полегче! Диспетчер, я воздух 7, следую за машиной, запускаю Скайхаммер. Черт, за мной вертушка летит. Она мне мешает ехать. Надо уйти от прожектора. Езжай на круговую развязку сроки. Встретимся там. Вот и все. Скорей, дай! Вертолет заглушит твой движок. Машина под специальным, прекращает поток. Ну давай, давай! На стройке я тебя прикрою. Уже можно, Мак. Мак? Машина отказала. Мак! Эй, урод! Сюда давай! Я снова схожу. Сваливай оттуда. Я у тебя в долгу, Марк. Вот мое решение. Нам надо выбраться из города. Копы взялись за нас серьезно. Ты права. Надо валить. Я еду по водосливу. Вертушки же хватит ума меня не преследовать. Да? Воздух 7. Почему не преследуете машину? Не могу, диаметр винта не позволяет. Жаль. Придется позвонить шефу полиции. Может, он направит квалифицированного специалиста? Нет, я справлюсь, мам. Я так и думала. Навар. Ты правда так удивлен? Если она там тянет за ниточки, тогда дела совсем плохи. Начинает таранить машину объекта. Блокирую уходящую машину. Меня преследуют. Что будем делать? В конце слева есть эстакада. Встретимся там. Ты сможешь, сестренка. Направляется на юг, в сторону Баррио. О, я долго так не выдержу. Надо ехать в Джесс. В сторону Баррио. Мы окружили машину. Давай, давай! Уже скоро. У меня чисто. Джесс? Смотрите и учитесь, мальчики. Пока. Все, теперь сможешь отдохнуть. Отдохнуть. И отдышаться. Встретимся за городом. Берегите себя. Поздно уже беречься. Сегодня будто вся полиция города крови жаждет. Можно подумать, что мы преступники какие-то. Джесс. Ну, в смысле, настоящие преступники. Издеваетесь? Вертушка вернулась. Ну, хотя бы покоцана как следует. Не дайте слишком... Я знаю. Один хороший удар, и она выйдет из строя. Эй, эй, потише! Говорит А-35, наша машина разбита. Прошу эвакуатор. Черт, они и Лейксайд заблокировали. Постараюсь оторваться от них в переулках. Ну хотя бы вертушка за тобой не пролетит. На это даже Шулер не стал бы ставить. Воздух 7. Оправданий я больше не приму. Машину не терять. Но, мэм, Дом будет следить. Ясно? Потеряете машину. Сразу ищите другой город для жительства. говорит Л-30, я сильно отстал от погони. Ядом 13, объект просто прошел сквозь... Боже, он сумасшедший! Дай угадать. Он полетел за тобой в период. Но он на меня не наведется. Направляется на север, по колледж-стрит. Принято.
случится? Подозреваемый нас протаранил. Объект проехал сквозь заслоны. Говорит А-35. Я на Кольцевой. Вы где, ребята? Еду на юг. Я тоже. Новый план. Встречаемся на 620-м. Оно строится, там много оборудования. Устроим хаос и перекроем пути отхода. Погнали. Направляется на запад. По кольцевой Сильверок. Ребята, готовьтесь. У меня тут, кажется, половина полиции Сильвер... Рока на хвосте. А у меня другая половина. А у меня вертушка. Готовы? Извините, пропустите. Вот это я понимаю. Бьемся как одна команда. Если проиграем, проиграем вместе. Ну не, мы выберемся. Блокирую машину подозреваемого. Новый план, пожалуйста. Скоро будет тоннель. Уйду из поля зрения вертолета. Потом оторвемся в пустыню. Не теряйте их, не то пожалеете. Она никуда не уйдет. Держу машину подозреваемого на прицеле. Диспетчер, я потерял объект. Нет, летите на другую сторону. С тобой блокируйте, если придется. Ладно. Хочешь играть серьезно? Джесс! Господи! Джесс! Так, ребят.